Следующее слово я хотел бы передать директору по охране труда промышленной техногенной безопасности Влад Порошта Черняку Игорь Анатольевичу. Добрый день, уважаемые коллеги. Да, конечно, интересный фильм, цифры интересные. Поработаем вместе с вами. Это источники, это решения. это проблема решать. Но для нашей Запорожской области не остается, скажем так, Закрытая информация о том, что основным зарядителем является предприятие промышленных регионов, О том, что опять же говорим о статистике. Говорим о атмосферном воздухе про запорожство, что приносит как минимум 25% выбросов всего региона. Вот именно атмосферная, атмосферная повестка. Ну и поэтому предприятия, в том числе и запросталь, справедливо выбирают в Китик, со стороны контролирующих органов со стороны общественных организаций. Прошу вас всех быть в, в решении этой проблемы. Обратите внимание на то, что проблема возникла не вчера, появилась из ниоткуда, и решение не будет завтра. Напомню, что в этом году отмечает начать свои свои десятилетия. Изначально причины наши и наши были же давным-давно. Но и решение этих проблем тоже не есть. Решение за день, завтрашнего дня, конкретно завтрашний дня, хорошо не станет. Но мы стараемся всеми силами воздействовать на этот процесс и его контролировать. Обращаю ваше внимание, что если есть такие факты, подскажите, какой собственник пришел на предприятие, но покупаемый, приобретаемый, сразу займется решением точных проблем. Нет таких фактов нет. Ну, вы знаете, что в прошлом году после смены инвестора, инвестора, прошу прощения, акционера, за так приступило сразу же к решению вопроса экологического характера. Один из первых вариантов это реконструкция, продолжение реконструкции агломашины номер один, реконструкция реконструкции самой машины и реконструкции операционных и численных установок. Вторым этапом мы планируем продление именно этой операции реконструкции газоочистных сооружений на два, три, 2 3 шесть. За этим вместе с этим рассматриваются вопросы в окончании строительство строительства правильной линии цехихомонной прокатки с установкой регенерации подработанных разговоров. Ну и самый главный вопрос, который даст нам значительный в этой конференции, экологии, это строительство цеха с последующей выводом из эксплуатации бортовицкого цеха. Немножко об машины номер один. Но кроме того, что мы изменили саму агломашину, мы изменили очень мы установили два электрофильтра на этой установке, вводим регенерацию рециркуляцию отработанных газов вводим систему очистки СО4 и СО2 со всеми вытекающими последствиями. Также мы с электрофильтров забираем остатки пыли, это около 6000 тысяч в год, которые запускаем обратно в производство. Также этим проектом выполнена реконструкция. Мы убрали мокрую зачистку, то есть убираем наши стоки. Цель всех этих мероприятий, получение как минимум 10%, снижение 10% выбросов по самой автомашине номер 1. И по, типу, по прошлому году эта цифра уже себя подтвердила. После строительству новой соляной кислотной линии травления, после ввода в эксплуатацию линии мы исключим сбросы с подразделения ЦХП-1, ПО прокатки -1, ПО 1 которые раньше существовали, исключим Выбросы пород серной кислоты, которые использовались что так смешение выбросов до 83%. Ну, по вопросу конвертерного цеха, тоже вы сейчас понимаете, что мартерское производство как не амит, это они устаревшее производство. На Украине осталось всего лишь три мартерских цеха, наш один Введение конвертерного цеха позволит нам уменьшить на 25% выбросы всего предприятия, а за обратных бизнес и э, даст существенную экономию вопроса сжигания топлива. Не исключим сам, сам, сам процесс сжигания топливного газа в артенских печах. стали последовательно выполнять взятые свои обязательства, в том числе и в э, трехстороннем между Министерством экологии и Загородским областным советом. Мы готовы к участию в любых начинаниях и совершениях, и участие, этого, участие в этом фонде тоже осматривается как одна из последовательных задач. Мы готовы к любой работе, готовы общаться, в том числе и в том Спасибо очень большое. Большое спасибо.